Конкурс. Здесь читает стихи Шарыгина, злая мачеха, война. Читает Елена, 29 лет. Война, ты, мачеха злая, малых детей обижала, страхом душу терзала, детство у них отнимала. Война, ты, мачеха злая, досыта есть не давала, с белого света сживая, радости у них отнимала. Война, ты, мачеха злая, волю поспать не давала, рано детей поднимая, тяжким трудом донимала. Мы соберем все силы, прогоним злую старуху, чтоб детям она не грозила голодом, смертью, разрухой.